Всем привет, ребята, меня зовут Максим, и сегодня вышла обнова и добавили злого снеговика. Да, добавили новые персонажа, и его можно увидеть. Сейчас мы будем еще обновления вот эти все. Мы будем сегодня еще смотреть обновления хорошие, мне теле и хорошие. Да хватит, что-то там хотел, ничего не хотел. Так, сейчас я кое-что сделал. Вот обновление просто хорошее. Сейчас я вернулся. Вот, смотри, какое обновление вышло. Тут просто все свеженько. Новый год прям настал. Нужно выбираться отсюда. Смотрите. С Новым годом. Скоро Новый год. Реально, скоро 31 декабря наступит день. И это Новый год. И сегодня у нас тоже Новый год. Это связано сегодня с Новым годом. Просто все, смотрите, как красиво. Так, пароль поменяю. 2-0. 43, 2-0, 43. Новый пароль. 2-0, 43. Брать. И воспользуемся багом. Правда, не с первого раза получается. Ну, сойдет. Я к тебе. Вот. Да. Набрали ключик специальный. В принципе, ничего хорошего нет. Просто добавили. 2-0. 43, 2-0. 43. У меня что-то сказано 2-0. 43. Ох, ввел неправильно. А какой тогда? Ну если только 2-0, 34. 2-0, 34. Все, сейчас. 2-3, 0-4, 2-3, 0-4. Вот по поводу этого. 2-3, 0-4, 2-3, 0-4. Фух, все. 2-3, 0-4. Все, запомнил пароль. Ой, еще подарок. Спасибо. Собираем здесь подарок, чтобы получить золото. И это вышло обновление 3 декабря. Сегодня только 8 декабря. Кто не знал, 8 это сегодня 8 декабря. А обновление только вчера вышло. О, да, вчера только вышло обновление. Не только вот у нас у бабки только выходит обновление, ну и у всяких вот таких героев. Как вот метели. Про бабку не конечно не снимать. Надо завтра вот видео выйдет про бабушку Джейн. Видео. О, мы себе пишем. Так, все, кирпич себе собираем. Это роняем. Черт. Какого черта? Он сказал, какого черта. Посмотрим на коммуникацию. Что он скажет. Нужно поскорее вернуться в клетку. Забираем. Я закрываем. Главное, чтобы он не вылезал из клетки. А что он может заметить? Он ничего не может заметить. Так, погодите-ка, что-то здесь не так, видимо, показалось. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Думаешь, я не замечу открытый ящик? Где?
чокнутый, что ли? Ребята, скажите, где у меня открытый ящик? Он дундук или кто он? Он просто дундук какой-то. Как, где у меня? Все, я буду теперь чем внимать. У меня, наверное, вот этот ящик открытый был. А это последний момент жизни. А тут что-нибудь было? Ладно. Что это за шум? Ладно. Все, валим, еще. Валим. На берег. Походи здесь мог. О, чук-чук-чук. Открывайся. Я ничего не делал. Ну все, он несет. Нам пора. Я пропущу пока. Маньяк ушел. А мы продолжаем. Берем отвертку. И сейчас прям уезжаем. О, забыл. Что ли? Засоп нам бы сейчас по-хорошему найти. А то нам от маньяка большой гриндец будет. А елками можно уронить. А вот бабки гринь, если добавят обновление. Ой, этом тогда мы можем уронить. Ну, сами знаете. Что сейчас? Погодите, я сейчас. Вот я там что-то бабки дал. Так, сейчас. Идем открывать и продолжаем видео. Напишите, пожалуйста, в комментарии, как это у меня здесь. Как вы видите. Вам нравится это обновление? И напишите, кто играет в эту неделю. Да, пройдем игру. Кто хочет вторую часть, пишите. Черт. Что это за шум? Убегаем. Это просто некий спидран. Давай, быстрее. Да, быстрее надо. Лапки еще. Ну, живо открывай дверь. Парень через видео пройти. А он сейчас нам сюда пройти. Потому что мы быстрее свалим. Ага. Где ты, черт возьми? Механик все сейчас перепилит тут. Здрасте, механика вызвали. А, все, открыл. Подарки собираем, ты мне. Собачку миленькую, смотри. Ого. Она миленькая, что? Кажись, все сделал, то что сейчас пройдем игру. Нам просто надо спуститься вниз и пройти игру. Ну что ж, ребята, на этом видео я буду заканчивать.
Не забывайте ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Ждите продолжения следующей игры. До скорых встреч. Пока-пока.